Посмотрите! Сейчас вы увидите то, что никогда не видели. И я даже этого не видел. Мы заплываем в мандровые леса, ребята. Как тут прохладненько прям стало. Эти леса занесены в ЮНЕСКО, и их нельзя вырубать, между прочим. Это здесь живут вараны, змеи, апельсины, мандарины и кокосы. Обалдеть! Посмотрите, какая тут красотища. Ой! А тут вараны есть? Змеи? Змеи есть змеи? Питон. Питоны.